Конференция в колледже проводится с целью не только вспомнить тех, кто стал жертвой этого заболевания, но еще и раз затронуть актуальную проблему ВИЧ. Ведь ежегодно в мире от СПИДа умирает более 2 миллионов человек. Эта конференция – одно из мероприятий, которые Министерство здравоохранения и наш центр проводят в рамках всероссийской акции «Стоп СПИД». Акция вообще приурочена к Всемирному дню памяти умерших от ВИЧ-СПИДа. Цель всей этой акции – это вновь напомнить населению Российской Федерации, нашей республики. Подобные акции в нашей республике проводятся ежегодно. ВИЧ-инфекция распространяется и набирает большие обороты. Медики отмечают, сейчас от этой инфекции не защищен никто. Вирус вышел в основное население, которое никогда не практикует какие-то рискованные практики, типа употребления наркотиков и внебрачных связей. И поэтому единственная защита от ВИЧ-инфекции, от СПИДа, это не заразиться. Министерство здравоохранения совместно с Центром профилактики со СПИДом в рамках акции стараются охватить как можно больше организаций и учебных заведений, чтобы снова и снова напомнить об основных правилах, что такое ВИЧ, как он передается и как нужно себя вести, чтобы никогда не столкнуться с этой проблемой. Для молодежи такие мероприятия – хороший повод всерьез задуматься о том, что эта страшная болезнь может коснуться каждого. Конференция была очень интересной и познавательной, как по мне, и можно было проводить более почаще, так как сегодня мы узнали о большой проблеме в нашей республике, так как уже более 1500 было зараженных. В рамках акции медики также приглашают участников конференции сдать кровь, чтобы определить свой ВИЧ-статус. Студенты охотно проходят тестирование. Эта проблема уже очень затрагивает всех, коснулась всех, и раньше думали, что эта болезнь, это меня не касается, это никак я не заражусь. Теперь нужно, я думаю, обследоваться каждому. К сожалению, полного излечения от СПИДа нет, но есть очень эффективная и поддерживающая терапия, препараты которой пациенты получают абсолютно бесплатно. Вот эта высокоэффективная вирусная терапия позволяет им сохранять здоровье, бодрость, в общем-то, на протяжении всей своей жизни. А прожить они могут до 100 лет. Волонтеры и врачи сходятся во мнении. Самой страшной оказывается ситуация, когда человек уверен в том, что именно его это не коснется. Тамара Цицкиева, Рамзан Миржоев, Новости 24.